Зачем мы говорим «будь здоров» тому, кто чихнул, но игнорируем кашель? Вы замечали, что на чихание всегда реагируют, а на кашель нет? Почему так сложилось? В древности чихание считалось опасным моментом. Люди верили, что душа может вылететь из тела, или что злые духи могут проникнуть в человека. В Древнем Риме чихание считали знаком от богов. Поэтому желали здоровья, чтобы защитить человека. Кашель же воспринимался как обычное явление, не связанное с мистикой. В средние века чихание ассоциировали с чумой и смертельными болезнями. Фраза «будь здоров» стала способом отогнать болезнь. Со временем суеверия ушли, но традиция осталась. Чихание громкое и внезапное, поэтому на него реагируют. Кашель более контролируемый, его часто стараются подавить. Сегодня это выглядит странно. Пишите в комментариях, что думаете об этом.